мы начинаем презентацию книги «Законодательная деятельность Верховного Совета Республики Саха-Якутия 12-го созыва 1990-1993 годы». Уважаемые участники Всероссийской научно-практической конференции, прежде всего, разрешите представить вашему вниманию новую книгу, которая вышла на свет, автором которой является заслуженный юрист Российской Федерации и Республики Саха-Якутия, почетный работник судебной системы, лауреат Государственной премии Республики Саха-Якутия в области юриспруденции имени Михаила Михайловича Федорова, судья Конституционного суда Республики Саха-Якутия в отставке, кандидат юридических наук, доцент Валерий Тимофеевич Филиппов. Научный труд посвящен законодательной деятельности Верховного Совета Якутской Автономной Советской Социалистической Республики 12-го созыва. В народе 12-й созыв называется легендарный, последний созыв Верховного Совета Якутии, который 27 сентября 1990 года принял Декларацию о государственном суверенитете республики в составе РСФСР и Союза Советских Социалистических Республик. Документ, который сыграл в целом определяющую роль в ее последующем государственном обустройстве. В новых исторических условиях автономной республики в те годы стремились повысить свой статус стать самостоятельными участниками заключения нового союзного договора. Выступая на второй сессии 12-го созыва Верховного Совета Якутской Автономной Советской Социалистической Республики, его председатель Михаил Ефимович Николаев обосновывал необходимость принятия Декларации о государственном суверенитете республики как повышение политического статуса республики, которое даст ей возможность самостоятельно осуществлять национальной культурной жизни, при этом оставаясь частью Российской Федерации. В соответствии с Декларацией Верховного Совета Якутская ССР 12-го созыва также было принято решение об изменении конституционного автономного статуса республики, а также ее официальное наименование, преобразовав Якутскую ССР сначала в Якутскую Саха, Советскую Социалистическую Республику, затем существующую по сегодняшний день нашу родную республику Саха-Якутия в составе Российской Федерации. Декларация 27 сентября 1990 года стала основой для разработки новой Конституции Республики, заложила начало новых процессов взаимоотношений с федеральным центром. Новая Конституция Республики была принята Верховным Советом Якутии 4 апреля 1992 года и вступила в действие 27 апреля. В республике была создана новая система государственной власти, президент, Конституционный суд, Верховный суд, функционирующий самостоятельно, а также новый парламент, тогда двухпалатный парламент, государственное собрание инструмент, впоследствии ставший однопалатным. Огромный титанический труд Верховного Совета 12-го созыва, заложивший основу развития новой Якутии, представлен в новой книге Валерия Тимофеевича Филиппова. Книга адресована прежде всего широкому кругу читателей, исследователей, в целом интеллигенции, и ставит перед собой цель не просто сохранения исторической памяти народов России, которая является основой для их дальнейшего развития, залогом сохранения преемственности и недопущения исторических ошибок. Нам кажется, что данный труд является одной из книг, которая позволит сохранить историческую память народа как одного из факторов консолидации российского общества, его созидательного развития, эффективным инструментом популяризации истории права, в том числе истории Конституции Республики Саха в составе Российской Федерации. Разрешите, уважаемые коллеги, участники конференции, предоставить слово автору Валерию Тимофеевичу Филиппову. Пожалуйста, Валерий Тимофеевич. Спасибо. Добрый день, уважаемые коллеги. Новая книга представляет канун столетия образования Якутской ССР и 30-летие введения в действие Конституции Республики Саха-Якутия. Происходящие сегодня процессы имеют истоки в нашем прошлом, мы не должны забывать об этом. Ведь
провозглашенные в самой преамбуле нашей Конституции слова «Мы, многонациональный народ Республики Саха-Якутия, уважая вклад предшествующих поколений в развитие Конституции, означает признание вклада разных поколений в становление современной Якутии». И нам тоже нужно помнить свой лучший исторический опыт. Настоящая книга «Победа». Книга адресуется депутатам, работникам органов государственной власти, преподавателям, студентам и всем тем, кого интересуют вопросы конституционного права. Но ограниченный тираж не позволяет всем желающим ознакомиться с книгой, поэтому я кратко остановлюсь на ее содержании. Книга состоит из введения 9 глав и заключений. В первой главе рассматриваются основные этапы развития конституционного законодательства республики, интерес в изучении особенностей развития конституционного законодательства республики конца 80-х и начала 90-х годов, называемого переходным, вполне объясним. Законодательство республики 90-х годов XX века отличалось от предшествующих периодов значительным динамизмом. Конституционное законодательство приобретает такие черты характера формы, которые коренным образом отличают его от прежнего законодательства. В постперестроечный период произошли радикальные преобразования в политической, экономической и социальной сфере республики, повлекшие трансформацию конституционного законодательства республики. Во второй главе дается характеристика Верховного Совета Республики 12-го созыва как представительного органа переходного типа, определяет его место и роль в системе органов государственной власти республики. Новая Конституция Республики 1992 года отразила переход от концепции Верховного Совета как всевластного высшего представительного органа власти к законодательному органу, действующему в системе разделения властей. Сложившаяся сессионная форма работы Верховного Совета, состоящего из 165 депутатов, не соответствовала интенсивности законотворчества того времени. Со стороны частных депутатов поэтому возникали предложения о создании внутри Верховного Совета постоянно работающего законодательного органа в более узком составе. Проект такого закона выносился на обсуждение депутатов, но был впоследствии отклонен. Анализ организационно-правовых форм и процедуры деятельности Верховного Совета свидетельствует о том, что уже в то время делались определенные шаги в сторону представительной системы парламентского типа. Важным вкладом Верховного Совета и, пожалуй, наиболее значимым из всего сделанного им стали провозглашение Декларации о государственном суверенитете Якутской Саха-ССР и принятие новой Конституции Республики Саха-Якутия. Этому посвящены 3-я и 4-я главы книги. Автор ставил своей задачей воссоздать процесс подготовки и принятия Декларации о государственном суверенитете, Конституции Республики 1992 года и других наиболее значимых законов Республики. По ним можно судить о путях, которым прошла Республика в те годы, об основных трудностях и опасениях, целях, которые ставили перед собой тогдашние политики и народные депутаты Верховного Совета. Процесс воплощения идей Декларации новой Конституции Республики оказался весьма насыщенным. Конституционно-правовой реформе, проводимой в Республике, большое значение придавалось разработке проекта новой Конституции. Для подготовки проекта Конституции была образована Конституционная комиссия и ее рабочая группа, состоящая из народных депутатов, представителей органов государственной власти и ученых.
В состав рабочей группы вошли Василий Михайлович Власов, Егор Петрович Жирков, Ульяна Алексеевна Винокурова и другие. Вот Егор Петрович и Ульяна Алексеевна сегодня присутствуют в презентации. Благодаря участию экспертов, в том числе уважаемого нами Дмитрия Николаевича Миронова, обсуждение проекта Конституции проходило на более высоком профессиональном уровне, на более широкой правовой основе. Деятельность по подготовке проекта Конституции опиралась на общественное мнение, обеспечивалась информационной и научно-практической поддержкой. Проект Конституции окончательно был принят Верховным Советом 4 апреля 1992 года и введен в действие 27 апреля 1992 года. И с этого момента новая Конституция Республики становится основным законом в системе конституционного законодательства Республики. Значительное место в книге уделяется анализу норм и правоотношений, отражающих происходящие в Республике преобразования в национально-государственном и административно-территориальном устройстве в системе органов публичной власти. Так, в эти годы были возвращены исторические названия Харьковскому, Люблинскому и Хангаласскому районам Республики. О них говорится в 5 и 6 главе книги. Наиболее существенной корректировке подверглась исполнительная власть Республики. В октябре 1991 года был учреждена должность президента Республики Саха-Якутия, а 27 декабря состоялось поступление в должность первого президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева. Президент Республики наделялся полномочиями, которые позволяли ему доминировать не только в отношении исполнительной власти, но и в целом определять внутреннюю политику республики. Ряд важнейших вопросов мог быть урегулирован посредством издания указа президента. В составе правительства были созданы новые органы экономического регулирования. Впервые в республике был создан орган конституционного правосудия Конституционный суд Республики Саха-Якутия. Развитие конституционного законодательства переходного периода было ознаменовано принятием законов о языках Республики Саха-Якутия, о государственном флаге Республики Саха-Якутия, о гражданстве Республики Саха-Якутия, о государственном гербе Республики Саха-Якутия. Процесс подготовки и обсуждения указанных законов рассматривается в главе 7 и 8 и 9. Признание языка Саха государственным языком Республики наряду с русским явилось одним из значительных достижений в развитии конституционного законодательства Республики. В языке законодательства этого периода стало больше специальных юридических терминов, правовых конструкций, развитие юридической техники и языка законодательства передавали право Республики современные черты. Надо отметить, что отношение к 90-м годам прошлого века самое разное. С одной стороны, о событиях того времени вспоминают часто и по разным поводам. Но, видимо, нужен и другой, более профессиональный разговор, взгляд, основанный на анализе широкого круга законодательных актов и другого материала. В процессе работы над книгой мне пришлось ознакомиться со стенографическими отчетами заседаний всех 20 сессий Верховного Совета. Были использованы имеющиеся в личном архиве автора материалов всенародного обсуждения проектов Конституции Республики и других наиболее важных документов. Всем этим мы
старались создать у читателя достаточно подробное, но целостное представление о конституционном законодательстве республики того периода. Насколько это получилось, судить читателям. Эта книга была написана не по заказу государства или научного учреждения. Она является результатом собственной инициативы, личным вкладом в изучение правового наследия. Законодательная деятельность Верховного Совета оставила след в истории права республики и в памяти граждан. Систематизация и обобщение нормативного материала, взглядов, которые высказывались тогда, их научное объяснение – это нормальный, естественный ход изучения правового наследия Верховного Совета. Ну и в конце я хочу поблагодарить организаторов конференции и коллег, и что презентация книги проходит в нашем месте. Николаев Центр, библиотека, архиве первого президента Республики Саха-Якутия. Волгоградский Мактал. Спасибо большое, уважаемый Валерий Тимофеевич. Мы услышали лично от автора. Я очень надеюсь, что коллеги у нас конференция, презентация книги записывается. Мы обязательно это сохраним в нашем аудиовизуальном фонде нашего Николаев-центра. И обязательно это будет на нашем сайте. И я надеюсь, что вы передадите друг другу, что была презентация книги. Мы слышали лично автора. Тем более книга посвящена столь фундаментальной деятельности становления Второй Республики Саха-Якутия и его самым главным законодательным основам, что является фундаментом развития общества в целом. Разрешите слово предоставить народному депутату Республики Саха-Якутия, председателю постоянного комитета Государственного собрания Ил-Тюмень Республики Саха-Якутия по государственному строительству и местному самоуправлению Владимиру Михайловичу Прокопьеву. Спасибо, Юрий Иванович. Уважаемые участники Всероссийской научно-практической конференции, с одной стороны, мне очень приятно выступать на презентации книги моего старшего товарища, земляка Валерия Тимофеевича. А с другой стороны, я чувствую ответственность, так как сегодня принимают участие непосредственно Юлия Алексеевна, Львов Петрович, непосредственные участники тех событий. Вот как раз от канун празднования столетия образования Якутской автономной Советской Социалистической Республики вышла очень интересная книга Валерия Тимофеевича, кандидата юридических наук, судьи Конституционного суда Республики в отставке, где автор широко исследует особенности становления и формирования конституционного законодательства республики, института государственной власти, деятельность, которая выпала на переходный период истории Якутии. Период с 1990 по 1993 годы является, как мы все знаем, одним из важных этапов в развитии государственности Республики Саха-Якутия. На новом витке истории страны в конце XX века глубокий системный кризис, охвативший нашу большую страну, привел к распаду Советского Союза. В эти переломные 90-е годы перед республикой стала сложнейшая задача поиска новых направлений развития республики, новой модели государственного устройства. Изучение особенностей становления и формирования конституционного законодательства в этот переходный период представляет большой научный и практический интерес.
В связи с этим автор книги поэтапно по главам, используя широкий круг источников конституционного права, раскрывает этапы новой модели государственного устройства. В первой главе книги автор более подробно анализирует основные этапы развития конституционного законодательства республики. С наступлением перестройки, демократизации всех сторон жизни общества опережающими темпами начали развиваться институты политической жизни общества. Вторая глава книги посвящена роли Верховного Совета как представительного органа системы органов государственной власти. Вспомним выборы Верховного Совета 12 созыва. Они состоялись 4 марта 1990 года. Это были первые альтернативные выборы Верховного Совета в Якутии со свободным и неограниченным числом выдвигаемых кандидатов. Эти выборы народных депутатов изменили менталитет граждан республики. Появилось новое понимание представительного органа. Претворение в жизнь конституционного принципа народовластия во многом зависело от организационной и деловой работы Верховного Совета. В связи с этим автор в этой главе подробно разъясняет внутреннюю организацию и порядок работы Верховного Совета. Третья глава посвящена законодательной деятельности Верховного Совета на начальном этапе общественных преобразований. Автор доходчиво повествует о переломных 90-х годах. Первый значительных по своему содержанию перемен в республике 27 сентября 1990 года Верховный Совет принял Декларацию о государственном суверенитете Якутской ССР. Данный документ в отношении к конституционному законодательству республики занимала и занимает, конечно же, особое место. В ней была сформулирована новая концепция развития государственности республики. Верховный Совет ЯСР придал документу основополагающее значение, указав, что Декларация о государственном суверенитете явилась основой для разработки новой Конституции республики. О подготовке проекта Конституции и проведении всенародного обсуждения, о рассмотрении и принятии в Верховном Совете, о правовой охране Конституции посвящено содержанию 4 главы. Автор, считая, что современные исследователи мало внимания уделяют вопросам истории создания Конституции Республики 1992 года, в этой главе подробно описывает период, полный событиями исторической важности. Вспоминается, как проект Конституции Республики, разработанный Конституционной комиссией, начиная с октября 1990 года по апрель 1992 года, последовательно рассматривался в нескольких сессиях Верховного Совета. За это время проект, родившийся в начальной своей версии, не раз дорабатывался, прошел сложный путь дополнений и уточнений. В итоге Конституция, основной закон республики, принятый 27 апреля 1992 года, является основополагающим документом, который пережил много изменений и сегодня остается открытым для дальнейшего совершенствования. В конституционном праве вопросы, касающиеся национального государственного устройства, традиционно занимали значительное место. И с этим автор в 5 главе затрагивает тему о национально-государственном и административно-территориальном устройстве республики. После провозглашения Декларации о государственном суверенитете республика стала самостоятельно решать вопросы своего административно-территориального устройства. За республикой было признано право на переименование, наименование районов, массивов нашей республики. Вот эти две актуальные темы раскрыты в этой главе с использованием нормативно-правовых актов, принятых на сессиях Верховного Совета 12-го созыва. В последующих главах
автор акцентирует свое внимание на конституционно-правовое регулирование институтов публичной власти, где рассказывает о конституционно-правовом статусе президента Республики Саха-Якутия, о судебной власти республики как института конституционного законодательства, о реформировании местных советов народных депутатов. Также автор особое внимание уделяет правовому статусу языков в Республике Саха-Якутия. Стоит подчеркнуть, что в 2012 созывом была проведена важнейшая целенаправленная законотворческая работа. И еще раз надо отдать должное, еще раз подчеркнуть, что Верховный Совет 12 созыва обладал впервые типичными характеристиками современного классического парламента, выборностью, представительным характером, законодательной властью и контрольными полномочиями. Значит, уважаемые коллеги, сегодня Илтумен, Государственное собрание Республики Саха-Якутия, продолжает традиции парламентаризма, заложенные 12-м созывом Верховного Совета ЯСР, и проводит дальнейшее формирование конституционного законодательства. Книга Валерия Тимофеевича Филиппова очень полезная как для депутатов Госсобрания Илтумена, депутатов различного уровня, работников органов законодательной, исполнительной, судебной власти, преподавателей и студентов юридических вузов, и представляет научную и практическую ценность для всех. Спасибо за внимание. Спасибо большое, уважаемый Владимир Михайлович. Мы очень рады, что вы сегодня не просто выступили, но еще очно принимаете, как сказал сам Валерий Тимофеевич, столь историческом месте в Николаев центре. Разрешите слово предоставить народному депутату Республики Саха-Якутия 2, 3, 4, 5 созывов, председателю Якутского регионального отделения Ассоциации юристов России, заслуженному юристу Российской Федерации и Республики Саха-Якутия, лауреату Государственной премии Республики Саха-Якутия имени Максима Кирилловича Аммосова в области государственного строительства, профессору кафедры конституционное и муниципальное право Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кирилловича Аммосова, доктору юридических наук, профессору Александру Николаевичу Кибель. Уважаемый Александр Николаевич, вам слово. Добрый день, уважаемые коллеги. Рад сегодня присутствовать на данном мероприятии. Меня слышно? Да, Александр Николаевич, хорошо слышно. Jürgen Minister Latra, teman-teman Bu Nikolai, dan juga hendak di pengumuman online sehingga hendak dibuktikan. Begini representasi terkait usia dan asnawi, untuk dengan pemahaman agak bumi dengan satu dengan secara dari guna tinggi tujuan yang pertama tujuan yang pertama kita. Уважаемые коллеги, сегодня мы присутствуем на презентации книги, которую написал Валерий Тимофеевич Филиппов. Хотел бы отметить, что это действительно является отличным подарком столице нашей республики, ну и пресс-религию Конституции Республики Саха-Якутия. В этом случае сегодня хотел бы я вас всех поздравить с видео подписания оперативного договора. Хочу отметить, что данный документ является государством рабочим. Безусловно, подписание данного документа явилось скрепом для развития новой Российской Федеративной государственности. Поэтому очень значимо, что сегодня мы проводим
Всероссийскую научно-практическую конференцию, посвященную вопросам развития права, развития государственности, которая проходит по инициативе Северо-Восточного федерального университета Конституционного международного отделения Ассоциации юристов России. Николай Федоров является партнером проведения данного мероприятия, и очень здорово, что в рамках этой конференции мы проводим презентацию этой книги. Следует отметить, что данная книга она является очень актуальной. Следует отметить, что книга научно обоснована, поскольку написана ссылками на серьезные книги по теории государственного права, конституционного права Российской Федерации, и это кропотливый труд. Я бы хотел сказать несколько слов об авторе. Борис Тимофеевич Филиппов родился 10 августа 1944 года в Филиппском наследии Киевского района Юрьевского вуза нашей республики. И он закончил Свердловский юридический институт в 1971 году. Причем практическую деятельность в качестве юриста он начал с нотариуса Тамбовской государственной нотариальной конторы, где проработал 2 года. Последующие в течение 5 лет он был членом коллегии адвокатов, заведующим хозяйской юридической консультацией. С 1979 по 1982 год он был народным судьей Чувашинского районного суда. Затем с 1982 по 1985 год он был помощником и старшим помощником прокурора города Нижний. С 1985 по 1991 год он стал народным судьей, заместителем председателя, затем председателем Нижегородского городского народного судья. А с 1991 по 1994 год он был судьей Верховного суда Республики Саха-Якутия. В 1994 году он был избран судьей секретарем Конституционного суда Республики под председательством нашего дорогого учителя, профессора юридических наук, почетного гражданина Республики Дмитрия Николаевича Миронова. Хочу отметить, что Валерий Тимофеевич является кандидатом юридических наук, защищал свою диссертацию в Российской академии государственной службы президента Российской Федерации, также является доцентом, многие годы сотрудничал с нашим университетом. У него более 30 научных работ, в том числе ряд монографий. Хотел бы отметить, что им написана прекрасная книга о деятельности Конституционного суда Республики Саха-Якутия. Ну и помимо того, что он имеет разные звания, почетные регалии, он является лауреатом государственной премии имени Михаила Михайловича Федорова. Мы должны сказать, что действительно эта премия является очень престижной, поскольку она присуждается за заслуги в сфере юриспруденции, поэтому Валерий Тимофеевич в своей многогранной деятельности по защите прав конституционных прав граждан, также своей активной профессорско-преподавательской деятельностью и научной деятельностью достоин самого глубокого уважения. Конечно же, когда мы говорим о книге, о чем Владимир Николаевич очень подробно, четко, по главам проанализировал, я не буду повторяться, но хотелось бы отметить следующие факторы. Ну, во-первых, очень важно, что в данной книге проведен анализ конституционного развития нашей республики, начиная с первой конституции 1724 года, второй конституции 1926 года, третьей конституции 1937 года, четвертой конституции 1978 года. Ну и, конечно же, Конституции Республики Саха-Якутия, принятая 4 апреля 1992 года и введенная в действие 27 апреля 1992 года в честь 70-летия образования нашей республики. Я хотел бы отметить, что в книге действительно дается такой скупой по научному
определенно, наглядный, по фактам, далее дается полный список законов в сфере конституционного права, который был принят Верховным Советом Республики 12-го созыва. Также в книге приведен состав Конституционной комиссии во главе с Михаилом Николаевым. Есть сведения от автора герба и государственного гимна. Я хотел бы отметить, что действительно Советский в этом отношении действительно сохраняет историю нашей республики, и, как он сказал, положительный и успешный опыт развития республики. Но я думаю, что Борис Тимофеевич со мной согласится, может быть, по какой-то причине, не знаю, но я обнаружил в книге полного списка всех 165 народных депутатов Верховного Совета Республики 12-го созыва. Я думаю, если бы этот перечень был дан, и каждый народный депутат, причастный к этому созыву, был бы очень рад, и сегодня мы говорим о том, что мы считаем, что Верховный Совет Юрия Ивановича Дудкова говорил, что является легендарным. И я с этим согласен, поскольку мне посчастливилось 4 года работать с Михаилом Николаевым, начиная с 3 января 1990 года, я был свидетелем проведения первых альтернативных выборов в нашей республике, о чем особо отметил Владимир Павлович. Действительно, это были выборы, это был период, когда мы все писали таким неким воздухом свободы, каждый из нас ощущал свою ответственность перед будущим республики. И вот 165 депутатов, они представляли различные отрасли, сферы народного хозяйства, они представляли сферу культуры, образования, науки. И с этой точки зрения я хотел бы отметить, что действительно спектр взглядов, рассуждений, дебаты, которые проходили в рамках Верховного Совета, он был очень высоко компетентным и активным. Хотел бы отметить, что Верховный Совет 12-го созыва в апреле 1990 года возглавил Михаил Николаев, а он был избран председателем Президиума Верховного Совета Республики 11-го созыва 14 декабря 1989 года, ну и потом, пройдя через кормила выборов, он был тогда избран не только народным депутатом республики, но и народным депутатом РСФСР. Следует отметить, что на самом деле мы сегодня через эту книгу говорим о второй республике, да, о новой государственности. И в этом смысле значение этой книги еще более возрастает. Почему? Потому что Вторая республика, она развивалась совершенно новым условиям. Если мы в советский период времени жили при плановой экономике, то здесь мы должны были переходить на рельсы рыночных отношений. И благодаря таланту и умению предвидеть многие обстоятельства, которые в полной мере владел Михаил Николаев, я думаю, что мы данный период времени прошли более-менее успешно. И здесь следует отметить, что у Михаила Николаева были очень тесные дружеские отношения с председателем тогда Верховного Совета РСФСР Борисом Николаевичем Ельциным, да, поскольку тот приезжал к нам еще в декабре 1990 года, затем он приезжал уже в качестве первого президента Российской Федерации в 1993 году. И вот эта дружба в конечном итоге давала нам определенные результаты. В каком факторе? Здесь была, наверное, взаимная ответственность, поскольку Михаил Ильич Николаев, когда призывал депутата Верховного Совета 12-го созыва принять декларацию о
государственном суверенитете республики. В первую очередь он руководствовался тем, что поддерживал принятую 12 июня 1990 года декларацию о государственном суверенитете России. Это очень важно подчеркнуть. Во-вторых, Михаил Владимирович Николаев был инициатором подписания федеративного договора, о чем я говорил в начале, что федеративный договор имеет особое значение в развитии и сохранении российской федеративной государственности. Более того, я хотел бы подчеркнуть, что именно 31 марта 1992 года Республика Саха-Якутия в единственном числе подписала соглашение по экономическим вопросам. То есть мы определили определенную квоту в части алмазов, золота, других ресурсов, которые действительно могли воспользоваться. И это, конечно же, имело первостепенное значение. Во-вторых, 25 ноября 1992 года Республика Саха-Якутия подписала с Российской Федерацией соглашение по ограничению собственности. Вот это два фундаментально важных, стратегически важных момента предопределили то, что у нас была полнота при формировании бюджета республики. И я хотел бы отметить, что Конституция Республики Саха-Якутия она была принята на 1,5 года раньше, чем Конституция Российской Федерации. И Михаил Владимирович Николаев очень активно работал в составе Конституционной комиссии Российской Федерации, более того, у наших представителей для работы в рабочих группах. Я хотел бы отметить большую роль Егора Михайловича Владимирова, потом Анатолия Дмитриевича Петракова, Михаила Михайловича Федорова, Дмитрия Николаевича Миронова в этой работе. Вообще вот при том, как проводилась работа по проекту Конституции, помимо Конституционной комиссии, большая роль принадлежала рабочей группе во главе с Егором Петровичем Жирковым. Егор Петрович, я очень рад вас видеть. Рад видеть Ульянову Северную Фору, которая также активно, будучи депутатом Якутского госсовета, активно участвовала в процессе, вносила множество предложений. И с этой точки зрения я хотел бы отметить, что работа над проектом основного закона республики, она была, образно говоря, всенародной. Привлечение лучших умов нашей республики. И потому, наверное, наша Конституция получилась, она сегодня работает во благо развития нашей республики. Ну и, конечно же, вот как сегодня Владимир Николаевич подчеркнул, Государственное собрание документ продолжает парламентской традиции, заложенные Верховным Советом Республики 12 Я хотел бы подчеркнуть, что на самом деле после избрания Владимира Николаева президента Республики, и я работал в качестве руководителя администрации президента, могу отметить, что тогда очень здорово то, что председатель Верховного Совета был избран Дмитрий Григорьевич Иванов. Далее, вот образование Конституционного суда Республики Саха-Якутия, где был председателем избран Дмитрий Николаевич Миронов. Вот я хотел бы сегодня подчеркнуть такую мысль, что на самом деле мы можем признать сами республики Михаила Владимировича Николаева, Дмитрия Григорьевича Иванова и Дмитрия Николаевича Миронова. Ну и в заключение я хотел бы еще раз поблагодарить Егора Матвеевича за ваш бесценный подарок накануне прекрасного юбилея нашей республики, который будет отмечаться в течение всего года. Ну и хочу отметить, что помимо проведения данной конференции мы планируем 12 апреля этого года в Москве в стенах Института государства и права Российской академии наук провести научные мероприятия на тему роли Республики Саха-Якутия в развитии Российской федеративной государственности, где мы также подчеркнем
роль нашей республики в Спасибо большое. развитии России. И надеюсь, что эти мероприятия в целом создадут платформу, когда мы говорим, что республика и роль граждан в развитии нашей республики, роль лидеров в развитии нашей республики мы никогда не забываем. Спасибо большое. за внимание. Спасибо большое, Александр Николаевич. Разрешите слово предоставить для заключения презентации нашей книги в нашем Николаев-центре, столь важном и значимом, о котором Александр Николаевич очень хорошо отметил, непосредственному, в том числе, участнику тех событий. Слово предоставляется народному депутату Государственного собрания Латвийской Республики первого-второго созыва, руководителю научно-исследовательского центра циркумполярной цивилизации Арктического государственного института культуры и искусств, доктору социологических наук, кандидату психологических наук Ульяне Алексеевне Видокуровой. Спасибо. Уважаемые участники сегодняшнего памятного события, я очень рада, что мы нашли эту книгу. Именно нашли, потому что я долго искала, кто же напишет этот важный переломный исторический период в судьбах наших народов. И вот, пожалуйста, мы сегодня имеем возможность презентовать эту книгу и слышать непосредственно автора этой книги. Зачем это сделал, как он это сделал и какие здесь он мысли продвигает. Мы же со стороны, как читатели, а с другой стороны, как действующие лица, с особым пристрастием, конечно, относятся к подобным книгам, и я могу сегодня отметить, что в этой книге, прежде всего, ее ценностным началом является вклад в историческую память нашего народа. Как говорил Осип Мандельштам, мы живем, как собою не чуя страны. Наши речи за 10 шагов не слышны. А вот книга будет слышна всегда. И есть очень хорошая тоже мысль. Когда гаснет память людская, заговорят камни, заговорят книги. Поэтому я хочу выразить огромную благодарность автору этой книги, этого исследования, притом объективного исследования, где вот сколько мы не можем тут прочитать, я думаю, что никто не скажет, что здесь есть какое-то субъективное предпочтение автора. Это огромное достоинство. Мы, допустим, себе не можем этого разрешить, позволить, потому что мы субъективно живем историческим временем этой книги. Поэтому Валерий Тимофеевич, вы настоящий исследователь и юрист. Спасибо большое. И что мы здесь в этой книге видим? Что особенно ценно, мне кажется? Во-первых, это здесь краткий обзор особенностей всех 5 конституций. Среди них особое место занимает, конечно, Конституция 24 года, разработанная тоже одним из первых юристов-государственников Георгием Семеновичем Ефимовым, 130-летие которого на днях отмечали широкая общественность в залах под руководством народных депутатов Государственного собрания нашего Юртуля. Это замечательно. И далее, значит, в этой книге тоже есть две еще особенности. Первая особенность – это то, что в этой книге внимание автора сосредоточено на самых спорных моментах государственности и самоопределения многонационального народа Якутии. Каждый здесь раздел именно по сей день находится в активном поиске путей решения. Более того, есть еще и раздел, допустим, раздел о гражданстве, который был на ходу, как говорится, ликвидирован, я бы даже сказала, решением прокуратуры, но тем не менее, в то время это был одним из самых
жестких спорных вопросов. И, возможно, со временем мы к этому еще и вернемся, потому что правовые документы Российской Федерации позволяют иметь государственность автономным республикам. Второе, в этой книге вторая особенность – это диалог с общественностью. Хотя она называется «Законодательная деятельность Верховного Совета», тем не менее, здесь автор тщательно изучил не только сам архив Верховного Совета, но и публикации, споры, дискуссии. Вот тот же, много было, допустим, Константин в свое время создавал клуб «Диалог», дискуссий. Вот такая властность, открытость, она позволила нам выработать такие документы, которые по сей день являются для нас основополагающими. Вот, допустим, в качестве примера я хочу сказать, вот здесь, допустим, вот 78-й странице автор приводит мою статью «Декларировать суверенитет республики» 1990 года. И здесь я показываю, какие есть бесспорные преимущества декларации и какие недостатки. Допустим, один из недостатков – это по сей день нерешенный вопрос места и роли коренного народа по отношению к территории и по отношению к правоустанавливающим документам. Этого по сей день нет. Мы уже прошли десятилетний путь, мы по сей день, допустим, решили. Поэтому эта книга исключительно актуальна. Она показывает истоки, основные позиции, методологии, парадигмы и конкретные правоустанавливающие документы и государствообразующие идеи парадигмы. Поэтому в этой книге есть огромный потенциал для развития нашей государственности перед вызовами нового времени. Благодарю за внимание. Спасибо большое, уважаемая Ульяна Алексеевна. Безусловно, эта книга станет одним из ключевых в формировании экспозиции, реэкспозиции нашего Николаев-центра в библиотеке архива первого всенародного президента Республики Саха-Якутия. Уважаемые участники Всероссийской конференции, мы очень рады, что у нас сегодня состоялась первая презентация с участием автора этой книги, большого фундаментального научного труда, объективного труда, как особо отметила Ульяна Алексеевна. И самое отрадное, что эта презентация проходит в Николаев-центре, в центре нашего первого президента, с участием свидетелей, участников тех событий и строителей сегодняшней нашей республики во главе с председателем комитета Государственного собрания Ил-Тюмен Владимира Михайловича Прокопьева, за что ему сегодня большое спасибо. Мы обязательно выставим эту книгу в наших фондах, посвятим отдельную выставку, и сегодняшняя презентация будет на сайте Николаев-центра республики. Уважаемые коллеги, мы переходим к нашей конференции, и разрешите слово предоставить сомодератору нашей конференции Максимовой Ольге Дмитриевне, доктору юридических наук, доценту, декану юридического факультета Московского гуманитарного университета. Ольга Дмитриевна, прошу вас. Спасибо, Юрий Иванович, за предоставленное слово. И большое спасибо организаторам, что пригласили меня в качестве модератора такого важного мероприятия. Вот. Ну, я прежде всего хотела бы поприветствовать всех участников конференции. Мы очень рады всех видеть, мы очень гордимся тем, что в такое непростое время у нас есть возможность сказать свое слово, внести какую-то лепту в развитие федеративных отношений, в развитие права народов. Вот. Ну и хотелось бы сказать, что очень таким важным моментом является то, что на нашем мероприятии присутствуют творцы, на самом деле, истории Республики Саха-Якутия. Вот. И я хочу приветствовать особенно первого президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева. Молодежь, вы на необычном мероприятии находитесь. То есть это очень важно, чтобы разные поколения вместе собирались и видели воочию людей, которые столько много сделали для развития якутского народа, развития Российской Федерации. Ну и, в общем, к вам, именно нам это обращение, чтобы вы достойно в дальнейшем несли вот это вот время, вот,
Вот, и на ваши плечи в дальнейшем будет тоже ложиться серьезная нагрузка. Вот. Ну и также хотелось бы сказать, что наша конференция вот сейчас, да, она, хотелось бы услышать интересные доклады, мнения, предложения о развитии права народов, о развитии Российской Федерации. Так как Российская Федерация – это уникальное многонациональное государство, имеющее прочную историческую основу, теоретическо-научный фундамент. И это государство, которое постоянно совершенствуется и создает благоприятные условия для развития народов, которые населяют нашу страну. Вот. Ну и немножко хотелось бы сказать, что все-таки мы ограничены по времени, поэтому у нас есть регламент для доклада, предоставляет 10 минут. И я бы хотела, Юрий Иванович. Да, спасибо большое за вступительное слово. Мы начинаем. И первое слово для доклада предоставляется Егору Петровичу Жиркову, доктору педагогических наук, народному депутату Республики Государственного собрания 2, 3, 5 созыва и депутату Государственной Думы Российской Федерации с докладом «Новшества Конституции Республики Саха-Якутия и их актуальность». Уважаемый Егор Петрович. Добрый день. Добрый день. Начну, находясь в зале Николаев-центра, с того, что наш Михаил Ефимович в день принятия Декларации о государственном суверенитете 27 сентября 1990 года распорядился, в тот же день подписал постановление Верховного Совета о создании Конституционной комиссии Республики Саха-Якутия и назначил первое заседание 8 октября. И вот 8 октября было заседание, и с того времени, значит, в истории нашей республики Михаил Ефимович, он руководитель этой комиссии, Власов Василий Михайлович, его заместитель. Я руководил фактически рабочей группой по подготовке, разработке проекта Конституции нашей республики. Перехожу к основному содержанию своего доклада. В чем самое и на сегодня имеющее новизну достояние нашей Конституции? Это закреплено в этой Конституции новый уровень государственности, полномочия республиканского органа власти. Второе новшество здесь это региональная концепция основного закона. Надо сказать, что это вопрос непростой. И как и структура Конституции, и его концептуальная. Конечно, безусловно, должны быть основные права, государственное устройство, это безусловно. Но в нашей Конституции здесь идет определенная гармония. От прав человека к правам народов, коренных народов республики, народа республики, и затем уже к государству. И есть еще дополнительная экономическая основа республики. Эта особенность была отмечена в Институте государства и права при защите нашего проекта. Сосредоточусь содержательно на двух позициях Конституции. Далее. Получается, что я считаю, что такой существенным новшеством, изюминкой Конституции Республики Саха-Якутия является наличие в ее тексте статей с положениями и гарантий, направленными на сохранение, возрождение коренных народов республики, на защиту и обеспечение их неотъемлемых прав, которые стали с этого момента конституционными правами. Перспективной и жизненно необходимой задачей является совершенствование а именно усиление практической направленности республиканских законов и актов государственной власти, наделение органов местного самоуправления в целях защиты и конкретного обеспечения конституционных, закрепленных в нашей Конституции, прав коренных народов. Каких? На владение и пользование природными ресурсами, прежде всего распространенных полезных ископаемых для удешевления строительства жилых домов, социальных объектов, использования местного минерального сырья. Ну и далее по программе. Но я хочу вернуться к тому, что статья 5 нашей Конституции, если взять
Конституции, вот я беру в руках 93 года, текст 51 тысяча экземпляров выпущенной, там тоже 5 статья, там несколько еще более сильнее и емко сказано. Это вот принцип земля, недра и другие природные ресурсы используются как основа жизни и деятельности народа Республики Саха-Якутия. Далее вот это принципиальное положение, оно раскрывается и продолжается в развитии, получается, статье 42. В статье 44 территория республики объявлена была исконной землей расселения коренных народов, ну и экономических основах. Хочу дополнительно сообщить якутянам в этот момент, участвуя в этой конференции, о том, что именно вот эти формулировки нашей Конституции стали тоже основой аналогичного положения Конституции, уже не проекте, а Конституции Российской Федерации. Михаил Ефимович Николаев, тогда президент республики, он был членом Конституционной комиссии Российской Федерации, я был у него все время экспертом, помощником в этом направлении, и в рабочей группе тоже работал на уровне федеральном, с Мухсиловым, Ирек Шариповичем, другими представителями, такие же, как я, помощниками своих президентов. И наши лидеры нашей республики, Саха, Башкортостана, Татарстана, добились того, чтобы в Конституции России в статье 9 появилась формулировка следующая. Слушайтесь, земля и другие природные ресурсы используются в Российской Федерации как основа жизни и деятельности народов, проживающих на соответствующей территории. Я утверждаю, как свидетель, участник, что именно благодаря вот нашей Конституции, вот конституционному нашему движению, на уровне Российской Федерации появилась вот такая уникальная формулировка, притом неизменяемой главе номер 1, которая основа конституционного строительства. Второе. Как возникает вопрос этого развития конституционного строительства, или даже не строительства, сейчас строительством заниматься невозможно конституционным, а сохранить наши ценности и достояние нашей республики, вот главная задача. Но, тем не менее, я сформулирую вопрос, как реализовать потенциал нашей Конституции, и даже совет, рекомендацию сделали для Государственного Конституционного Совета в купе с нашим парламентом, Госсобранием Тюмени. Есть новым, недавно прошлой зимой принятым резонансном, весной, по-моему, резонансном законе Клиша Сокрашенникова или Крикла, Кликра или Кракли, в этом системе публичной власти, субъектах Российской Федерации, там много чего критичного, но есть и ряд позиций, которые позитивные, на которые никто не обратил внимания, наверное. Мало кто обратил внимание. Там указано, что парламент республик субъектов имеет такое новое полномочие, а именно полномочия законодательного урегулирования, установления порядка управления, распоряжения собственности республики уставно-капитально-хозяйственных обществ крупных промышленных горнодобывающих предприятиях. Это я концовку конкретизировал. Вот это очень значимое полномочие. Раньше этим занимался президент республики, нашей Конституции по вопросам федеративного договора, взаимодействия федерального. Здесь координация была на полномочиях президента. Сейчас у главы нет такой республики такого, и у правительства нет. Но тем не менее, работающим является целый комплекс законодательных актов, то есть постановлений правительства, распоряжений, целый ряд распоряжений правительств, которые называются об управлении находящимися в собственности Республики Саха-Якутия акциями, долями хозяйственных обществ, использование специального права на участие республики в управлении акционерными обществами. И вот теперь вот это полномочие переходит полностью единолично к парламенту. И нужно уже теперь иметь не постановление, а закон. И в принципе здесь я думал над этим, не только думал, здесь проработал, как может быть проект закона республиканского на эту тему.
И Конституционный совет, уважаемый Петр Васильевич, мог бы здесь быть тоже таким консультирующим органом для того, чтобы здесь совместно в ближайшем порядке начать работу, быть посредником между исполнительной и законодательной властью по такому интересному направлению. В концовке своего выступления отмечу роль выдающейся в государственном, в том числе конституционном строительстве Республики Саха-Якутия личности Михаила Ефимовича Николаева, указавшего рабочей группе, нашей рабочей группе, что будем сами разрабатывать проект основного закона. После того, как где-то 3-4 месяца работали, определились с конвой концепцией, структурой, возник вопрос. Когда мы даже вынесли это на большую рабочую группу, которая больше 50 человек было, тут даже им со стороны, можно сказать, доктора юридических наук появился вопрос, а зачем работать над проектом Конституции Республики? Раньше было Советский Союз, Конституция, потом РСФСР, потом автономная республика. И это как матрешки. Надо дождаться, пока Россия примет свою Конституцию. Конечно, рабочая группа здесь убедительно и с основанием обосновала и выступила над тем, чтобы мы продолжили работу и довершили разработку оригинальной нашей Конституции. И здесь веское слово было высказано нашим президентом, который сказал: будем изобретать велосипед. Поэтому здесь надо сказать, наша Конституция была защищена и кафедрой конституционного права Московского государственного университета, в Институте государственного права, тогда это ведущий институт по конституционному государственному законодательству, академик Топорнин Борис Николаевич возглавлял. И она была практически в 90-е годы примером для конституций других республик. И маленькое еще дополнительное обращение в связи со своим участием в такой конференции в дни, месяцы этого столетия нашей республики. Даже сегодня прозвучало слово о том, что столетие автономии. Уважаемые дорогие якутяне, не столетие автономии. Автономия имела возраст 69 лет. Около 70 лет. Суверенитет был принят в сентябре, 27 сентября 90 года, потом был принят закон о государственном статусе этим же Верховным Советом 12 года, по-моему, в 91 году, и там о государственном статусе уже Якутской Саха-Советской Социалистической Республики. Слова автономии нет, понятия нет, поэтому прошу начало 1 апреля завтрашнего дня не говорить столетие автономной республики, не говорить автономии, это не соответствует действительности, умаляет столетие нашей республики. Именно 30-31 год мы имеем именно государственность, но закрепленную в своем основном законе. Поэтому мы должны гордиться и говорить: мы республика столетняя, со столетием, которое имеет возраст свое столетие, и которое будет иметь перспективу в будущее еще целые столетия. Многие столетия. Спасибо. Замечание, потому что здесь речь идет о статусах, которые будут быть Да, совершенно. Одну секундочку, я еще маленькое одно слово. Рекомендации секции я хочу добавить свою формулировку. Предлагаю организовать и провести в Конституционном совете рабочий круглый стол. Возможно, совместно с комитетом, который возглавляет Владимир Михайлович Прокопьев, по теме «Потенциал Конституции Республики во взаимодействии Конституционного совета и Госсобрания и Автономной Республики Саха-Якутия». Обязательно, да, внесу. Спасибо большое, Егор Петрович.